Это древесная кора. Из общей кучи выбираю пару кусков, которые больше всего похожи на скалы. Наношу ПВА-клей, ножом выравниваю поверхность одного из кусков и наращиваю скалу, чтобы она была выше. Древесная кора состоит из множества слоев, поэтому идеально подойдет для имитации скал на диораме. Друзья, всех приветствую на своем канале. Сегодня расскажу вам, как делать диораму с двумя кораблями, эпоксидной смолой и скалами. Основным кораблем будет линкор Ямато. Для своего размера он детализирован просто замечательно. С помощью сверла в нижней части скал делаю отверстие. Клей ПВА мажу на спичку и вставляю ее в это отверстие. Дальше беру спички побольше. На поверхности есть много всего, что портит внешний вид, поэтому разжигаю огонь и начинаю обжигать скалы. Делаю это аккуратно, без фанатизма, долго не задерживаясь на одном участке. Это пропитывающая грунтовка. Поверхность очень шероховатая, поэтому грунтовка ложится не очень. Необходимо обильно смочить ее водой. Так грунт нанесется в каждую щель, прибьет всю пыль, в общем, сделать все как надо. После покрываю грунтом из баллона белого цвета буквально в полтонны, чтобы появился вот такой как бы налет. При белом цвете гораздо лучше видны все недостатки, убираю оставшиеся из них и приступаю к акриловой пасте. Тонким слоем наношу ее на всю поверхность, это необходимо, чтобы убрать излишнюю шероховатость коры и уменьшить детализацию. И только после всех этих манипуляций наношу грунт под покраску. Цвет песочный, очень небрежно набрасываю его на всю поверхность скал. Приступаю к сборке, срезаю деталь и устанавливаю ее на свое место. Сначала установил все орудия и после этого приклеил все надстройки. Вот что получается, и кроме линкора Ямато на диораме будет еще тяжелый крейсер Аоба. На 2-сантиметровом куске пеноплекса размещаю все элементы скалы и корабли для того, чтобы подобрать композицию и определить размеры диорамы. Размечаю маркером и с помощью терморезака обрезаю все лишнее. В одном углу океан будет глубже, отмечаю и срезаю тонкими пластами острым ножом, чтобы получилось вот так. Грунтовать модели буду из баллона, это мелкодисперсная грунтовка, пару пшиков и готово, чтобы не убить детализацию. Вот столько оттенков мне понадобится для окраски скал. Наносить буду много слоев, поэтому краску разбавляю жидко, вот так вот, полупрозрачно. А на корабле, наоборот, будет меньше слоев краски, грунтовка и была базовым слоем, а теперь наношу темно-серую жидко разбавленную краску, чтобы придать объема. Светлым цветом, прям вот так, мазками прохожусь по выступающим частям скал. Дальше беру самый темный коричневый, разбавил очень жидко и проливаю все углубления. Краска сама заливается куда надо. А выступающие части остаются светлыми. Глянцевый пластик толщиной 1 мм, клей ПВА наношу на края подставки и обклеиваю пластиком глянцевой стороной внутрь. Все щели с углов и также нижнюю сторону проклеиваю малярной лентой, чтобы получилось герметично. Первым слоем дна океана будет акриловая паста, просто набрасываю ее и размазываю вот так грубо по поверхности. Мелко измельченный и окрашенный в зеленый цвет поролон посыпаю сверху на скалы очень аккуратно и очень тонким слоем. И также аккуратно фиксирую поролон на поверхности с помощью специального фиксатора. Второй слой дна — это тоже акриловая паста, толстым слоем накидываю вместо установки скал и тонким размазываю по всей поверхности. И пока паста не высохла, устанавливаю в нее скалы. Вот такие мелкие камушки разбрасываю вокруг них. Теперь нужно покрасить палубы вот в такие цвета. Мне понадобится тонкая кисть и поверхность я смачиваю водой, чтобы она была влажной и краска вот так легко наносилась на нее. Здесь очень много мелких деталей и труднодоступных мест, а за счет воды краска в них попадает сама.
После покраски палуб смывку черного цвета наношу на стык палубы и всех надстроек, чтобы зрительно их отделить. Теперь эпоксидная смола. Наливаю смолу в стакан, беру красители, добавляю много синего цвета и хорошенько перемешиваю. Дальше добавляю голубой цвет, чтобы прозрачность смолы была минимальной. Добавляю отвердитель, треть от объема смолы, и с помощью пипетки начинаю аккуратно наносить ее на поверхность. Сначала заполню глубокую часть, потом наношу смолу вокруг скал, и на мели слой будет очень тонкий. Накрываю бумажкой, чтобы не попала пыль. Спустя пару часов замешал цвет потемнее и добавляю его в глубинную часть, чтобы оттенки отличались. Замешиваю смолу для второго слоя. Цвет ее будет голубо-синий, бирюзово-лазурный, примерно так, и очень прозрачный. И также с помощью пипетки, но уже вот такими каплями распространяю смолу по поверхности, чтобы слой был очень тонкий. Этим слоем я немного скорректировал цвет и убрал недостатки. Через пару дней, когда смола полностью отвердела, снимаю опалубку. Ножом срезаю вот эту вот канву, наплывы по краям воды. С помощью тонкой шлифовальной губки эти края выравниваю. Чтобы не испортить основную поверхность, наклеил малярную ленту. Самый тонкий лист бальсы толщиной 1 мм разрезаю на полоски. На края намазываю ПВА-клей и распределяю ровным слоем по всей поверхности. Наклеиваю бальсу, чтобы она слегка закрывала водную часть, вот этот переход. И все хорошенько прижимаю. Таким же образом со всех сторон. Отрываю небольшой кусок губки, чтобы сделать спонж. И с помощью прозрачного моделирующего геля буду делать волны. Наношу в небольшом количестве на губку и тычковыми движениями начинаю распространять по поверхности. Чем толще будет слой, тем крупнее будут волны. Нанес их в один угол и приклеиваю линкер Ямато. И дальше разношу гель по всей поверхности, стараюсь сделать слой одинаковым, чтобы была одинаковая величина волн. Нанесу небольшое количество пены на лицевую часть скал и немножко под переднюю часть корабля, чтобы показать движение. Вот столько получилось уместить на такого размера диораму. Корабли, скалы, сверху это смотрится прям классно. Для масштаба 1 к 3000 детализация кораблей просто вау. Обязательно пишите свое мнение в комментариях, подписывайтесь на канал, чтобы не пропускать и смотреть другие ролики. Всем мира и до новых встреч!